Огонек. Хороший. Ого. Иди сюда. У тебя вся спина голая. Да я снимаю. Ты это снимаешь фильм, да? Угу. Красота, прелесть. Давай-ка одеваем рубашечку. Давай, одевай. Подожди. Очень красиво. Костер — это красота. Это же замечательно. Давай, давай ручку суй. Ручку суй. Давай, милочка, давай. Вот она, хорошо. Давай, давай. Ну, хватит уже. Стоп сделай. Красиво снял костюм. Очень хорошо. Просто красота. Смотри, какая курточка хорошая. Просто прелесть. Длинненький. Тепленький ребенок. Ох, как тебе уже. Все, почти в пору. Смотри-ка. Немножко велика была. Ну, ты прям красавец. Мне теперь жарко. Ничего, ничего. Ты отойди от костра. Вечером уже не жарко.